Вот такие маленькие солнышки мы нашли в лесу. Оказывается, летом козлята уже тоже есть. Вкусные, с которых суп-то получается очень-очень вкусный. Они остаются хрустящие, не развариваются, не раскиселиваются. Такие плотненькие. Ну, правда, еще маловато, значит, только пошли. Будем ходить и собирать, но уже их поели. Красавцы летние. Мы-то их только осенью собирали. Оказывается, надо их ходить и летом тоже собирать. Прям как солнышки. Симпатяги. Ну, добавим супчик, хоть и маловато. Значит, завтра пойдем еще искать. Вот солнышки на фоне других солнышек снимаем. А вот так они в лесу росли рядышком, среди зеленой травки. Еще один грибок.